Я есть жизнь, что Бог направил, правды свет во мне пылай. Дай, Господь, мне совершенство, от разлада избавляй, в правоте благого плана укрепи меня навеки. Я есть присутствие совершенства, Бог, живущий в человеке. Я есть жизнь, что Бог направил, правды свет во мне пылай. Дай, Господь, мне совершенство, от разлада избавляй, в правоте благого плана укрепи меня навеки. Я есть присутствие совершенства, Бог, живущий в человеке. Я есть жизнь, что Бог направил, правда свет во мне пылай. Дай, Господь, мне совершенство, от разлада избавляй. В правоте благого плана укрепи меня навеки. Я есть присутствие совершенства, Бог, живущий в человеке. Огонь фиолетовый в сердце пылай, любовью божественной ярко сияй. Ты милосердие истинное вечно, да буду созвучна тебе бесконечно. Огонь фиолетовый в сердце пылай, любовью божественной ярко сияй. Ты милосердие истинное вечно, да буду созвучна тебе бесконечно. Огонь фиолетовый в сердце пылай, любовью божественной ярко сияй. Ты милосердие истинное вечно, да буду созвучна тебе бесконечно. Огонь фиолетовый в сердце пылай, любовью божественно ярко сияй. Ты милосердие истинное вечно, да буду созвучна тебе бесконечно. Я есть свет, Христос во мне, гори всегда в моем уме. Огонь фиолетовый ярко пылай, ум мой навеки освобождай. Боже, податель насущного хлеба, ум мой наполни огнем фиолетовым, чтобы в сиянии Твоем небесном стал мой разум разумом свет. Я есть свет, Христос во мне, гори всегда в моем уме. Огонь фиолетовый ярко пылай, ум мой навеки освобождай. Боже, податель насущного хлеба, ум мой наполни огнем фиолетовым, чтобы в сиянии Твоем небесном стал мой разум разумом света. Я есть свет, Христос во мне, гори всегда в моем уме. Огонь фиолетовый ярко пылай, ум мой навеки освобождай. Боже, податель насущного хлеба, ум мой наполни огнем фиолетовым, чтобы в сиянии Твоем небесном стал мой разум разумом света. Я есть неустанная Божья десница, вечно тружусь, чтоб победы добиться, великая радость для чистой души, путь срединный, смиренный вершит. Я есть неустанная Божья десница, вечно дружусь, чтоб победы добиться, великая радость для чистой души, путь срединный, смиренный вершит. Я есть неустанная Божья десница, вечно дружусь, чтоб победы добиться, великая радость для чистой души, путь срединный, смиренный вершит. Я есть неустанная Божья десница, вечно дружусь, чтоб победы добиться, великая радость для чистой души, путь срединный, смиренный вершит. Я есть присутствие благое, света столбом опечатай меня светом, что вызван именем Божьим из вознесенных владык огня. Пусть мой храм он всегда хранит от разлада, что послан мне. Желание спалить и обратить я призываю в фиолетовом огне. Буду во имя свободы взывать, и тогда я смогу этим пламенем стать. Я есть присутствие благое, света столбом опечатай меня светом, что вызван именем Божьим из вознесенных владык огня. Пусть мой храм он всегда хранит от разлада, что послан мне. Желание спалить и обратить я призываю в фиолетовом огне. Буду во имя свободы взывать, и тогда я смогу этим пламенем стать. Я есть присутствие благое, света столбом опечатай меня, светом, что вызван именем Божьим из вознесенных владык огня. Пусть мой храм он всегда хранит от разлада, что послан мне. Желание спалить и обратить я призываю в фиолетовом огне. Буду во имя свободы взывать, и тогда я смогу этим пламенем стать. Отрывок из книги «Секреты процветания» Марка Профита Элизабет Профит читала Татьяна Салмановна Мактум Сайфудин.